Мы творцы, нам похер твоя исключительность. На землю сошли, чтоб плевать на чью-то значительность. Мы рабы не людей, а созвездий, словес и знаков. В огребных ямах выискивающие лепестки заолевших маков. И в запале плевотных страданий мы бросали вызов этому миру. Проходя по карнизу, срывались, молча падая в стопудовую гирю. А потом морфин и костыль, два оставшихся верных друга. И плевать, что судьбой не дружил, в краткий миг, в краткий стих забив мысли и круды. Ты не Лондон и ты не Шекспир, и забудут тебя на утро. Но из гроба ты плюнешь того, кто посмотрит на тебя взглядом муторным. И смеяться ты будешь в ответ на их пространные похоронные плачи. Разве ты собирался жить счастливо вечно? Нет, этой игре не нужны подобные патчи. Так чему же являлись они, эйфории, оргазмы, расправы? Смысл в них же самих, и не пытайся пробить жизнь под их очередной философской предъявы. Жизнь прекрасна сама по себе, из каких-то великих смыслов, и пока ткется нить судьбы, ощущая напряжение мысли.